что здесь делаешь, киска? А ты давно там сидишь, киска? Если она с нами ездила сегодня весь день. Это же кошмар какой-то. Ты что, здесь сидела все это время? Кошечка, тебя не перемолотило здесь? Фарш. Аккуратно сделай. Но если бы она вот до шкива достала, то было бы капец. Вытаскивай. Сейчас.